Всем привет, ребята! Вы смотрите Милашка Лида. Ну и я совершенно забыла, но сегодня у нас обновление вечеринка. Да-да. Простите, я тут зашла с кем-то, с какого-то, как-то зашла. Ну и сейчас мы перезайдем с вами. Я сразу включаю переводчик, чтобы переводить вам. Ой, я совершенно забыла, вот только сейчас зашла и посмотрела. Хорошо, что я зашла, потому что в прошлый раз я не могла снять вам вечеринку, а сегодня я наконец-то сниму это. Нет. Вот, я, походу, одна смогу сделать. Блин, я боюсь, ко мне кто-то зайдет, да. Ну, сейчас быстренько зайдем как-нибудь одни. Что ж, ребята, не получилось у меня найти одной, к сожалению. Я, если честно, не очень знаю, как создавать одинокий сервер, типа, чтобы одной быть. Но постараюсь на следующей вечеринке уже посмотреть там лайфхаки какие-нибудь, как это делать. Ну и зашла с кем-то другим. Ой, точно, ребят, забыли. Надеюсь, мой любимый колпачок. Просто я обожаю его. Ой, блин, как-то он у меня не очень. Ладно. Пока что одна ничего не пишет. Я уже включила, кстати, переводчик, так что вы можете долго не ждать. Я сразу буду все переводить. Обычно нам админ сразу же дает бочки, но что-то он пока что не дает. Ничего, молчит. Вот Форекс какой-то. Форекс написал. Ой, блин. Мне все строится, я не могу прочитать. Вот все успела. Удалось завершить операцию. Ну, как всегда. Ой, нам какие-то чертежи дали, что ли? Или это что? Да, ну... Форекс нам дал чертежи этих бомбических штук, которые бывают только в классе. Ой, что вы делаете? Зачем вы так криво ставите их? О, господи, какая же все-таки у меня тупая команда. Ладно, давайте расставим нашу базу. Эти штуки можно получить только от класса Санта. Он стоит 1000 алмазов. И я до сих пор его не купила, конечно. Что пишут? Нет, место, чтобы ставить. Да, понятно. У нас вся база обстроена так. Пойдемте поутаемся пока что. Меня тут Анеля чихает, если что. Кто не знает, кто такая Анеля, это моя кошечка. Ну, пойдемте поутаемся. У нас 3-й уровень косра. Что-нибудь заутаем. Например, вот монетки. Волкодав. Сейчас зарубим его. Готово. Мясо подбираем. И ждем, пока нам напишет главный админ. Если честно, не помню, как его зовут. Пока что он почему-то очень долго молчит. Вообще, админы какие-то стали очень молчаливые. Так, лучше давайте потом еду подберем. Сейчас пока что вот тут поутаемся. Очень хороший даже сундучок, так сказать. Много лута тут, кстати. И пока что реально ничего никто не пишет. Может, они что-то там дорабатывают, но все-таки это уж 3-я неделя. Она все-таки должна быть какой-то бомбической, наверное, потому что это, к сожалению, последняя, да. Очень жалко, я еще не успела потратить свои конфетки. Вообще не сделаю. И, кстати, мне выпала удочка. Ну ладно, бывает, может, рыбу половлю. Ну серьезно, вот админы очень молчаливые. Админ что-то написал. Давайте прочитаем, что. Ай-яй-яй-яй. Ай, блин, я не успела прочитать. Ладно, ничего страшного. Сейчас быстро включу переводчик, чтобы читать, потому что в тот раз я не успела включить. Так что, окей, поедим тортики и переводчик надо по фото. Потому что сама я на английском, если честно, вообще не шарю. Так, у нас тут ресурсики.
И, кстати, давайте все выложим. Выложим, точнее. У нас 15 чего-то, я не помню. А как, кстати, компас поставили, если у нас не апнут? Ну ладно. Давайте пока что посмотрим, что можно еще залутать. Ой, блин, ну ё-моё, я не успею. Я не успею прочитать. Кто-то лучше. Так. Вот, да. Ой, блин, я не успеваю. Ай, блин, я не успела из-за того, что у нас было там показано все. Типа, что-то купили или что-то еще. Короче, ребят, простите, я не успела. О, вот это, кстати, могу и успеть. Или же... Да, успею. А, нет, не успею. Ну, короче, ребят, я стараюсь переводить все. Вот. Какая-то заставка. Это, походу, нам... админы включили наконец-то историю, что же будет в 3-й неделе. Все-таки это последняя неделя. Надеюсь, они нормально постарались. Потому что прошлое обновление было, ну, как-то не очень, как-то очень скучно. Потому что просто надо стараться там ставить, украшать елки, точнее. Так, а что написано? Так, что написано? А написано у нас было... Сейчас, подождите, ребятки. Победите фальшивого Санту из мастерской. А зачем нам побеждать Санту? Он же хороший или нет? Ну ладно, потом посмотрим. Блин, у нас места не хватает, точно. Понятно все. Ой, переводчик. Спасай меня. Ай, блин, я не успела, ребят. Я еще ни разу не привела, что пишет админ. Это что-то с чем-то. Я не знаю, что мне делать. Ладно, давайте хоть это переведем, не знаю. Я уже не успела вот это перевести. Но первое, что написал админ, скоро отправлю администратский топор. Ребята, я обожаю администратский топор. Когда он его отправит, то я просто пойду рубить всю карту. Да. Сейчас мы с вами идем лутаться, как всегда. Что ж, это я померла. Нам уже админ дал админский топор. Я не успела заснять. Короче, я померла. Вот у меня там аптечка валяется. Я не знаю, меня... Ну, короче... Я не знаю, девочка заметит или нет. Да, я знаю, глубоко где-то в лесу. Но мы не можем. Вот так. Так, админ пока что ничего не пишет. Ай, меня вывалили. Меня сейчас забагается. О, спасибо, админы, что меня возродили. У меня там где-то аптечка лежит. Сейчас, подождите. Просто мой любимый топор. Я обожаю его. Ой-ой-ой, надо скорее переводчик включить. Чувствую, админ сейчас что-нибудь... Ай-яй-яй, напишет. Я тебя не заметила, что ты тут делаешь. Я прям так испугалась. Вообще. Так. Ой, что-то пишут. Вот, сейчас, подождите, прочитаю обязательно. Нет, не успею. Да, я не успею. Ну, простите, сегодня я какая-то растерянная вообще. Блин, я камень не могу рубить, жалко. Так, ладно, сейчас на всякий случай камеру включу. Мало что
админы нам выдают алмазы. Сейчас начинается буря алмазов. Кстати, админ нам пишет... Сейчас вот это я не успею прочитать, а то я успела уже прочитать. Начинается шторм. Да, админ, я знаю. Давайте алмазики сюда. Сейчас посчитаем, сколько. Так, давайте. У меня было что-то... Сколько там у меня было? Я не знаю. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 алмазов. 8, 9. Так, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Так, окей, 17. Где еще? Ну чё, неровно. Админы. Ну я не знаю, я правильно посчитала или нет. Кстати, я скоро с голоду начну помирать. Давайте покушаем. Ну, чё неровно? А вот еще один, 18. Ну чё неровно? Ну серьезно. Может, я еще где-то пропустила, но неровно. У меня до сих пор старый мешок, ребята, да. Так что давайте лучше пойдем поутаемся. И... А вот еще один. Что происходит, админы? Гравитация включилась! Ёпресоте, ребята, у нас гравитация. Спасибо, админы. Ну как я, по-вашему, теперь буду собирать алмазы? Пошлите за ребенком, потому что я хочу пойти к ребенку. На самом деле. Кстати, мы можем просто взять топор сейчас, полететь. Не знаю, я долечу или нет. И просто на своем пути все бам! Что-то с чем-то. Летим к малышу. Я не знаю, я смогу залететь. Ну, я вот прям могу сейчас долететь. Забрать свои аптечки. Ой, блин, выключили. Ну ладно. А где этот волк еще один? А вот он. А, я знаю, таинственная группа направляется к вашему костру. Так, ладно, входим и спасаем малыша. Где наш пупсик? Вот. Такая странная музыка, тут капец. Спасибо, конечно, за бандаж. Лучше бы было что-нибудь получше. Давайте покушаем сейчас на месте, потому что я сейчас начну помирать, если честно. Да, я знаю, что я приготовить должна. Все собираем. Все, пошлите на базу. Малыша мы освободили и покушали. Я не знаю, нет, нам не хватит уже уровня костра, так что давайте его подбавим. Вот так положу топор на вот это место. А вот это лучше вообще вот туда убрать. На последний свод. Ай, блин, у меня же мешок не вместительный. Жалко, жалко. Ой, наконец-то что-то админы написали. Кстати, что админы написали, я не знаю. Ну, что-то они написали, но я не знаю, что. Я молодец. Я не знаю. Я не знаю, что. Ай, блин, отпусти. Отпустить. Так, что-то админ пишет. Я не знаю, я смогу прочитать или же нет. А нет, смогу. Каким-то образом, не знаю каким. Вот это уже, простите, не смогу прочитать. Ну, да, не успела, простите. Я не успела прочитать даже первое. Что? Что? Я не знаю. Кстати, перчики работают. Ай, блин, я не могу прочитать, у меня что-то пошло не так. Да, кстати, перчики не работают почему-то. Я не знаю, почему нет. Короче, подбавляем костерочек. Нам тут монетки надавали. А, кстати, я алмазы не заметила.
тогда 19, и где-то должен быть 20, да? Но если ровно должно быть, то да. Блин, у меня алмаз застрял. Тут столы поставили. Вы видите его? Короче, тут алмаз застрял. Капец. Ну, чё не ровно так-то? Ну ладно, админ это ровно сделали, а вот я видел у девочки там мод есть. Может, она достанет его? Да что мне это? А, это воздушный шар. Гениально! Я на базе нашла какие-то сани. Да, можно почитать обычными санями, но нет. Смотрите, мы на них садимся. И просто посмотрите, как мы летим пулей. Что-то с чем-то. Все, мы застряли. Ой, меня на карту перебрасывает куда-нибудь. Ё-моё. Капец какой-то. Вот тут мы еще не удались. Спасибо за старое радио и пулю. Ну, в общем, вот так. Что ж, лутаем домик. Надеюсь, там будет у нас мешочек получше, потому что я уже на 12-й день бегаю со старым мешком. Это, не знаю, это издевательство какое-то. Спасибо. Ну, в общем, бежим на базу. Ребеночек у нас не спасен, потому что нет уровня костра, к сожалению. Да, я бегаю со старым мешком уже на 12-й день. Кстати, вечеринка уже закончилась.